что там далеко и очень давно жил премудрый и опытный старец. Он всегда говорил и всегда он слава Богу за скорбь и за радость. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Для спасения души Не вообще, если будет и трудно Но смиряйся тогда И всегда говори Значит, Господу все так угодно Помогает нам внести Какие бы жизненные искушения, обстоятельства Вот наш именно крест Потому что без его помощи это сделать невозможно Вот крест нам... У нас которая как раз построена в честь образа Божьей Матери Троеручица, напоминает нам о Силе Боге. И вот сам этот образ, его абсолютно... особое сам... явление, когда Иоанн Дамаскин, кто не знает, я кратко скажу, один из верующих людей времени начала восьмого века защищал святые иконы от императора Льва Третьего. И вот происходит следующее, что император из-за защиты святого Иоанна погубить. И так получилось, что калиф сирийский, которым был поддан как раз приказал отрубить по навету руку ему прав. Слава Богу за все! Слава Богу за все! Слава Богу за скорбь и за радость! Научись творить, Божью волю всегда! Может быть, и мы будем гонимы, Чиссу мой на плечо со слезами в очах, И родными не будем любимыми. Слава Богу, за все. Давайте сейчас, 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 И, здоров, и друзей заимеешь ты много, но не мой и тогда не забудь, благодарить милосердного Бога. Слава Богу за все, Слава Богу за все, Слава Богу за скорбь и за радость. И кто-то тебе что-то грубо сказал, и неплохо к тебе относился. Знаю об этом, мой друг, воля Божья и тут, чтобы с этим всегда ты смирился. Придется никто не вине, как всегда говорит, Все он по нам грешным дается.

слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Наши годы пройдут, все друзья вот уйдут, незаметно подкрадется старость. Но всегда ты тверди, и тогда говори, слава Богу за скорбь и за радость. Богу за все.